Сразу двинулись леса, дубы вкатили барабаны, и сосен красные органы несут вдоль неба голоса. Голоса дудят повсюду. Ду-ду-ду, бы-бы-бы, ду-ду-ду, бы-бы-бы. Никор, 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 кивет, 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 суккарача, суккарача. Пучки цветов и кипы травы со всех боков кличут голосом трубы. Голоса трубят, трубят, зеро, зеро, ники под снеж, зеро, зеро, ники под снеж, тикилю, тикилю, тикилю. Пеньки, орешки, крапива и сыроежки, реки и злущину окинь, все для них плетут венки, они коней, Адам и Ева. Он в ней, она вокруг сидела. Одно животное отныне в любви дрожали, как родные голоса. Бликизя, бликизя, зюлязя, зюлязя, дагзимара рев тете, дагзимара рев тете. Оленя бег и зайца скок, медведя рык и рыси прыг. Идут отряды насекомые, чему так рады незнакомые. Я смотрю вокруг рассеянно, как плохо я знаю зверье и растение. Голоса брызе, брызе, киволд ведьме, сарогино, киволд ведьме. В общем, спелась вся природа, столпотворение дикого народа. Кусты, куницы, муравей и мох, ликуя встретились кто мог. Они со всех концов земли нам поклонились до земли. В общем, нас на трон природы усадили все народы и породы. Речки, взгорки, туманы, мошкара, лиственные хвойные образцы, животные, дельфины, пернатые и все, все, все.